Лёш, как ты думаешь, у хоккеиста больше шансов получить красивую девчонку? У нас в гостях сегодня защитник хоккейного клуба «Чебоксары» Владимир Гущин. Существует мнение, что ребенка необходимо ставить на коньки еще в нежном возрасте, 4-5 лет. Скажи, если тебя привели родители, имеют ли они какое-то отношение к хоккею и вообще, вот ты сам в каком возрасте пришел? Ну, я вообще в этом возрасте плаванием занимался с 4 до 12. И там, когда мы переехали на новую квартиру, мне просто дали золотую шайбу кататься. Так, чисто для здоровья, потому что зимой хотелось кататься. Мы как раз зимой переехали. Я, получается, где-то на коньки стал лет в 10. Ну, просто покатался, попробовал, интересно было. А в золотую шайбу в смену меня в 11 дали. Как бы папа мой в хоккей профессионально никогда не играл. Он вот для себя любительски сейчас тоже играет. Ну, мама-то, соответственно, вообще как бы только по телевизору видела. Болельщик только активно? Ну, сейчас, конечно, болеет, да. Раньше она против была этого. Говорит, учеба, только учиться надо, то вырастет дураком, а на шайбе в голове и так далее. Но потом как-то все так они с папой там притерлись, и никаких проблем было. Ну, я так играл для себя. Там просто потом как поехала, хоп, и в СКА я попал. Ну и дальше уже были цели, задачи для себя личные. Постарался их выполнять. Вот потихоньку идем к каким-то целям. То есть в возрасте 12 лет ты пришел? Ну, в 11 я уже начал играть в Не золотой поздно это шайбе. для начала карьеры? Не знаю, потому что я считаю, что в раннем возрасте, в 4-5 лет, ну, лично мое мнение, ребенок еще как бы просто, ну, веселится, ему там интересно там со своими сверстниками, там в садике, там веселье какое-то, игрушки. А я как бы, мне было 11 лет, я уже так чуть-чуть понимал, что мне это реально нравится, и ну, я хочу этим позаниматься, попробовать, что будет. И не перепробовал я там кучу видов спорта до этого возраста, как это у многих бывает. Я вот плаванием занимался, 8 лет получается, потому что родители отдали. Вот туда реально мне родители отдали, потому что сестра старшая плаванием занималась. Ну, в 4 года ты вряд ли, наверное, мог сказать, хочу плавать. Ну да, хочу да, хоккей меня играть. просто отправили, я думаю, ну, тогда даже ничего не думал. И все, начал плавать. Ну, плавание мне не так сильно нравилось, потому что там как бы все более однообразно, чем в хоккее. Как бы плывешь 50 метров туда, 50 метров обратно, один стиль, другой стиль. А в хоккее постоянно какая-то импровизация, каждую секунду что-то меняется, динамичная игра. Поэтому, ну, хоккей мне намного больше нравится. Но плавание очень такой вид спорта для здоровья очень сильно полезный. Прям хоккей тоже, наверное? Ну, профессиональный вид спорта, в принципе, здоровье не сильно ценит. Потому что у нас у всех, у многих столько травм, что там выходишь иногда, у тебя тут болит, там болит. Но выходишь на лед и забываешь обо всем. А вот плавание прям такой. Лег, в воде чуть повалялся сначала, полежал, водичку почувствовал и пошел. Вот сейчас ты тоже перебинтован с коленом. Ну, в прошлом году была травма серьезная. Вот. Операцию сделали. Вот, клуб. Восстанавливаешься. Ну, я восстанавливался дома, когда приехал в Питер. И там, благо, родители были, помощь их постоянно, потому что одному мне было очень тяжело, там 3 недели на костылях ходить. Я из дома, в принципе, не выходил. Это было для меня, ну, испытание. Но благодаря родительской помощи все получилось, все хорошо, я доволен. А сейчас что есть, то есть, играем с этим. Сейчас уже все намного лучше. Лучше, конечно, беречь здоровье. Ну, да, согласен с вами. Аккуратней. Здоровье оно одно. Перед ребенком в раннем возрасте всегда встает вопрос либо тренировки, либо учеба. Скажи, ты сталкивался с этим? Ну, конечно, у нас там столько ссор было, я там плакал, когда маленький был. Мама мне говорила, мол, иди учись там в школу. А я
А я А кататься я не пойду. пойду, я хочу там в хоккей играть и так далее. Были такие моменты, когда я говорю, я болею, в школу не пойду. Он так говорит, тогда на трёпку не пойдешь. И я такой, ладно, пойду в школу, потому что тренироваться я хотел, конечно, больше, чем учиться. Это было для меня намного интереснее. Поэтому, я думаю, многие с этим сталкивались и будут еще долго сталкиваться, потому что родители хотят, чтобы их ребенок все-таки, как ни крути, вначале получил образование, был не просто там, вырос в 18-19 лет, ветер в голове, он не знает, что он будет делать дальше, шайба в голове. Ну и все-таки спортом каким-то надо заниматься. Там, у кого что? У меня хоккей получился, да. Можно для себя заниматься любимым видом спорта, какой кому нравится. Мгм. Поэтому я думаю, что на ранних стадиях мы конфликтовали с мамой. Во всяком случае, папа меня всегда поддерживал. А потом, когда она мне говорит, экзамен не сдашь, ЕГЭ не сдашь, я говорю, сдам, не переживай, я сдам. Ну, я сдал, и все, она поняла, что, в принципе, раз я сказал, я сделаю, я сделал. Ну, и также в универе было все нормально. Я к ЕГЭ, ГОСам и... Вступительный. Ну, вступительный там у нас на земле было много, Мгм. в Лесгов-то, где я учился. А мои баллы, которые я сдал ЕГЭ, они так просто прошли, потому что их устраивало это. Там на земле было важно очень. Но у меня все получилось. Ну и также в универ я закончил. Все нормально. И сдал нормально ГОСы, и диплом защитил хорошо. Ну и все. Там уже дальше. В университете меня родители за учебу не сильно как бы уже следили за ней. В школе-то да, мама там со мной сидела, мы там решали математику, алгебру, геометрию. Мама математику, отец физрук. Папа все время спрашивал, Вова, сколько двоек? Я ему говорил, ни одной, а потом в конце вклеивали нам такие маленькие листочки с оценками, там, двоек, штук 20. Он говорит, Вова, как так? Я говорю, я не знаю, я не видел этого. Пытался там скрывать, боялся, что он меня там, может, накажет за что-нибудь. Ну, потом все равно все всплывало. Ну, получается, у тебя отлично удалось совмещать и учебу, и тренировки. Да, я, в принципе, понимал, что хоккей хоккеем, но надо в голове хоть что-то иметь. Мгм. Как бы у меня родители, конечно, не закончили, как я, университет, но, несмотря на это, они, как и в плане там учебы, да, какой-то, они не глупые люди, но и в плане жизни очень умные, как бы. Тут надо быть умным и в плане жизни, и в плане, как бы, каких-то, может, там, исторических моментов, там, считать что-то. Не всегда калькулятор под рукой же правильно есть. Поэтому я считаю, что учиться тоже надо. Без внутреннего мира духовного никак не пойдет. Тупо там, дальше в будущем знакомиться с девушкой даже тяжело будет, потому что ты что А, Б, М и слов сказать не можешь. Ну и не такой интересный ты будешь. Внутри должно быть что-то, как ни крути. А школа, там много разных предметов, которые полезны и в будущем тебе пригодятся. Поэтому, Что ж, хорошо, молодец, что не забросил ни учебу, ни спорт. да, это точно. Часто ли во время игры тебе приходится контролировать свои эмоции? То есть у тебя, допустим, есть соответствующий настрой, есть возможность выплеснуть свою агрессию. Скажи, вот зубы противника в этот момент будут выбиты? Ну, смотря какая ситуация. Чаще происходят какие-то драки во время атаки соперника нашего вратаря. Но это самый такой опасный момент, когда соперник как-то на вратаря там делает давление, или падает на него, или толкает, или еще что-то. Вот тут да, тут эмоции сдерживать нельзя, потому что есть такое правило у каждого хоккеиста, ты должен защищать своего вратаря. А что касаемо каких-то эмоций на льду, у нас все это наказуемо. Могут ударить до конца игры, штрафы, пропускать игры будешь. Тут я умею сдерживать свои эмоции. Ну и главное, с судьями не разговаривать. Мгм. Потому что ты даже если ты на себя ругнешься в какой-то момент, когда ты удалился, к примеру, там, да, он подумает, что ты считаешь, что судья не прав, и сразу тебе даст 10 минут дисциплинарного, и ты будешь сидеть, а команда без тебя потом выпадает, как бы, к примеру, игрок один, и надо заменять. И получается, что кто-то будет играть больше, и, соответственно, у него будет накапливаться усталость больше. Поэтому эмоции раньше, конечно, было потяжелее, наверное, там, с судьями в основном. Там очень крикнешь, сразу поедешь отдыхать на 10 минут. А сейчас уже все, я все понимаю прекрасно, что лучше играть, чем сидеть на скамейке. Так что вот сейчас только, наверное, если удаление на 2 минуты там какие-то определенные, вот с этим, да, тут вот это уже мастерство. А с эмоциями я уже научился справляться. Стараюсь их держать в себе. А если смотреть, сравнивать с НХЛ, там такое Ну, мнение есть, ну как, не мнение, вернее, такие tough guy там, ну то есть... Ну, в там вот этот НХЛ это бокс. шоу конкретное. Там у них это нормально. 5 минут он посидел. И дерутся у них в основном только тавгаи между собой. Редко дерутся звезды какие-то определенные. Если там кто-то атаковал звезду, к примеру, у звезды есть свой там тавгай, так скажем. Но это уже не так сильно афишируется, как там раньше было. В 2000-е годы, что там вообще никого не трогали из звезд.
А сейчас, если что-то не так, они сразу вышли на лед, решили дело кулаками, сели, посидели 5 минут и играют дальше. А у нас все как-то строже в российском хоккее-то на самом деле. Опять же, ну я не знаю, может в НХЛ тоже какие-то штрафы есть финансовые. Как бы у меня там друзей, знакомых никого нет, я не спрашивал. А у нас в России все с этим построже. Как бы больше, наверное, хотят сделать, чтобы игра была, нежели драки. Поэтому в НХЛ это шоу, а у нас как бы, ну тоже болельщикам это нравится в определенной мере. Драки какие-то. У нас больше акцент на игру делается. Ну стараются, я думаю, больше все-таки. У нас меньше драк, вы сами это видите, если КХЛ смотреть. Там больше в хоккей играют, чем дерутся. В НХЛ там почти каждая вторая игра есть одна, хоть драк, это точно. У них это как будто как прописано в сценарии в каком-то, так скажем. С кровищей на льду, все стабильно. Ну, кровь не всегда, конечно, там. Но драк много. Они чуть Ты что сам вообще жесткий парень? Ну, в плане силовой борьбы, я считаю, что у меня с этим все хорошо. Я как бы не боюсь играть в тело, независимо от габаритов игрока. Больше он меня, меньше. Как говорит мой папа, большой шкаф громче падает. Ну, конечно, мне больше нравится играть в тело, нежели драться. Драки — это совсем другой конек. Я как бы тут не знаю, не часто я дрался. Дрался один раз в Венгрии, со взрослым мужиком так получилось. Но в какой-то мере мне, может, повезло, что я успел так голову нагнуть. Он мне пару раз прям чувствовал, я как по шлему бьет. Ну, там мы так с ним начали там руками махать. Но я смотрю, у него лицо было разбито, у меня нет. Ну, как бы нас до конца удалили, весь мой хоккей закончился. Я бы лучше бы играл в тот момент, чем дрался с кем-то. Поэтому лучше для меня все-таки силовая борьба. Нас, как болельщиков, интересует вопрос. Во время игры ты слышишь, что скандируют трибуны? Вообще что-то придает тебе силы или там невозможно различить конкретно? Не, ну, понятное дело, ты слышишь, когда кричат там, типа, плохие какие-то выкрики бывают хорошие. Там, когда элементарно, вот я как говорил, шайбу на себя ловишь, там сразу, о, молодец, там аплодисменты. Вратарь отобьет шайбу, какой-то опасный момент, тоже аплодисменты сразу же. В зону вкатываешь, там даже ворота бросаешь, болельщики сразу нас гонят вперед, кричат, что шайбу и так далее. Как бы, но Реагируешь на это, стараешься, нет? Или абстрагируешься? Я стараюсь, как бы, я, конечно, это слышу, но как бы для меня это есть и есть. В принципе, потому что основу выйти надо на лед, сделать определенную установку, какие-то действия, помочь партнерам, самому не ошибиться, так скажем. Но это, конечно, лучше, чем были пустые трибуны, мы там бегали бы друг друга, колотили бы, а здесь сидели бы там мамы наши да папы, так Ничто скажем. не подстегивает, да? Да, тут приходит народ, также они отдыхают здесь после рабочего дня, так скажем, потому что у всех свои стрессы в жизни. Им хорошо, нам приятно то, что каждой игрой может быть по одному-двум болельщикам в плюс идет, народ приходит, интересуется. Даже нас там на улице узнавают, вот перед сезоном нас с Игорем Дубровиным. Мы хотя не шли в куртках, Чебоксар, в шортиках, в кепочках, они говорят, о, привет, пацаны, там, все дела. Приятно тоже, как ни крути, что болельщики знают кого-то в лицо. Узнают уже на улице. Да, это, конечно, приятно. Так что болельщики, конечно, имеют право нас критиковать, потому что они приходят, они хотят, чтобы мы выигрывали, показывали хороший результат. Без этого никуда не уйдешь. Как бы. Еще и драку хотят увидеть, наверное. Ну, конечно, да. Главное, чтобы только мы в них выигрывали, да. У нас сейчас рубрика «Кто кого». Я тебе буду предлагать два варианта. Ты будешь, ввиду своего опыта, выбирать кого-то из них. Завтра в КХЛ пройдут 4 матча. И вот мы хотим, чтобы ты немного предсказал, кто победит и так далее. ЦСКА, Адмирал. Кто победит? Ну, я думаю, тут любой скажет, что это ЦСКА, если они дома тем более играют. У них в этом году, конечно, состав намного молодился по сравнению с прошлым сезоном. Но там играют, так скажем, наши молодые звезды, которые приехали с НХЛ. И плюс очень сыгранно они играют. Они в Сибири народ подкупили. У них теперь Шелунов там с Шумаковым играют. Ну, я, конечно, на ЦСКА ставлю. Лада, Спартак. Кто проиграет? Кто проиграет? Так. Ну, я думаю... Лада дома играет, да? Лада дома играет. Я думаю, что проиграет все-таки Лада. Что ж, посмотрим. Трактор Северсталь. Количество заброшенных шайб. Трактор Северсталь.
Но я думаю, что не более 6 шайб точно будет забито. Счет можешь предсказать? Счет, я думаю, что выиграет Трактор 3-2. Металлург Магнитка и Динамо Рига. Кто больше заработает удалений? Кто больше заработает удалений? Конечно, такой статистикой я не владею. Не знаю даже, что и сказать. Ну, ввиду опыта можешь предугадать немного. Кто-то. Кто сколько? Ну, я думаю, что больше удалений будет у Риги, так как Металлург команда опытнее, мастеровитее в этом году у нас, ну, это точно. Поэтому определенное количество сказать, что ли? Да нет, просто если считаешь, что у Риги будет больше удалений. Я думаю, что будет больше удалений у Риги в силу того, что мастерство игроков Металлурга, оно превосходит мастерство игроков Динамо Риги. Исходя из этого. Завтра мы выясним, умеет ли Владимир предсказывать будущее. И можно сделать ставки. Для мужчины конкурентная среда является естественной. Существует ли у вас в команде фактор соперничества? Ну, соперничество, не знаю, может, в каких-то определенных там моментиках на льду, когда мы выходим, упражнение делаем, потому что нападающим надо делать свое, нам надо делать свое, и, соответственно, чем больше игрок заряжен обыграть другого, от этого мы растем. Поэтому по-любому это должно быть. Конкуренция в этом году, конечно, больше стала среди защитников, это точно, потому что у нас очень много защитников стало. У нас сейчас на льду катается 5 пар, плюс еще 2 игрока у нас травмированных защитников, поэтому в этом году конкуренция намного больше в обороне. Нападающих поменьше сейчас, а у защитников больше, и поэтому конкуренция возросла, и мы стараемся, да мы всегда, в принципе, это делаем, намного больше работать, потому что надо тренироваться, чтобы на игру выйти и показать что-то. А если ты не будешь нормально тренироваться, то ты и на игре ничего не сделаешь. Поэтому конкуренция – это нормальная ситуация, что в спорте, что в жизни, на любое рабочее место в каких-то фирмах. Поэтому без конкуренции в хоккее не получится. Ну и соперничество в основном все-таки против противников. Потому что мы должны выходить на лед друг друга, колотить, так скажем, но по правилам, так, любя. Потому что без этого не получится. А в основном соперничество все-таки против игроков другой команды. Там надо выходить и как на войне. Друзей нет, и за результаты бьешься. Как итог, соперничество везде и Да. в команде. В команде тоже. Кого ты считаешь своим ориентиром в спорте? Ну, из защитников мне нравился раньше Владимир Константинов, был такой у нас защитник, в Детройте играл. Он очень жесткий, мне нравится его игра. В те времена хоккей жестче намного был. Он прям как гора такая, в нее все сталкиваются в него и отлетают. Но, к сожалению, он попал в аварию, и после этого он больше в хоккей не играл. Ну и Максим Сушинский, я его лично знаю. Я его знаю как человека, как спортсмена. Он в хоккее, в питерском и в российском, ну, в Питере это, наверное, вообще за последние года один из самых наших лучших игроков. Ну и многое он сделал для российского хоккея, конечно. И в жизни он как человек, отец своей семьи очень такой правильный. Есть на кого равняться, так скажем. Он и не просто так, скажем, свои гонорары зарабатывал, открыл определенный бизнес, которым сейчас живет, радуется жизни. Без этого никуда. Ну и, конечно, мои родители, куда без них, потому что они у меня работяги, как и я. И если бы не они, меня бы не было ни в хоккее, и в жизни. Поэтому родители, это, конечно, основа. А что касаемо спорта, вот 2 определенные личности, которые мне нравятся. Кроме хоккея вообще в твоей жизни еще что-то присутствует? Ну, мне нравится, так скажем, тренажерный зал, фитнес, тренажерка, потому что оно накладывается на хоккей, во всяком случае. Плюс тренировки в зале, в принципе, доставляют удовольствие, так скажем. Ну, конечно, не всем, но мне нравится. И был Ты правильно сказал, без хоккея, точнее, без спортивного зала, мне кажется, хоккей невозможен. Ну да, тренажерный зал, земля, это все одно в целом, земля называется, так скажем, у нас. Поэтому для меня фитнес, ну, я еще так сейчас стараюсь на ютубе смотрю какие-то моменты как готовить. Я вот хочу домой приехать, когда на Новый год что-нибудь состряпать для родителей интересное. Они не будут ожидать, а я им хоп. Кулинарию решил. Да. Ну, это, когда мужчина готовит, это в принципе, мужчина всегда готовит лучше женщин. У меня отец поваром был.
И как бы у меня он, когда он не часто готовит, но готовит очень вкусно. Как бы. Мамина это понятно, еда это очень вкусная. Но... Ты сейчас маму, наверное, обидел. Не, ну почему? Нормально, мама знает. Ну, когда мне что-то, например, не понравится в еде, которую там сделала мама или папа, у нас как бы присутствует, можно спокойно сказать критику. Там что-то не так, пересолил, переперчил или что еще-то. Как бы это нормальная ситуация у нас. Они на меня не обижаются. Также они мне там могут говорить: Вова, ты там что сделал, посуду помой и так далее. Поэтому мне вот нравится, да, тренажерный зал. Я тренером был по фитнесу даже. Был такой период в моей жизни, немножко совсем. Ну и да, готовлю, стараюсь учиться, потому что как бы не всегда получается кушать где-то. Хоп, купил что-нибудь в магазине, все состряпал и довольны. Сам себе сделал, сам знаешь, из чего сделал. Поэтому благо, что есть YouTube, на котором много всяких каналов, где люди правильно рассказывают, учат, как готовить. Можешь завести свой. Да никуда мне. Посмотреть интересно. Спортпит от хоккеиста. Ну, это надо там уж глобально слишком. Спортпит хоккеиста. Сейчас уже у каждого там, так скажем, бодибилдера мирового своя линейка есть. Куда мне туда суваться? У нас сейчас рубрика «Зимняя рыбалка». Представь, ты выходишь, выкатываешься на лед, Ага, буришь лунку, ага. выживешь, а тут золотую рыбку. Какие будут 3 твои желания? Такие мои желания. Ну, это здоровье моим родителям. Потому что я бы хотел, чтобы они как можно больше со мной прожили. Такие 2 следующих, конечно. Что сказать-то? Но я бы хотел, чтобы все мое окружение, которое у меня есть, друзья, родители их также, то, что они задумали, определенные какие-то планы, чтобы они у них получились. И, соответственно, они от этого будут счастливее. Ну и я хотел бы играть в хоккей и добиться высот. Не говорю там про сборную России, потому что туда попасть тяжело. Я хотел бы играть, так скажем, в континентальной хоккейной лиге, зарабатывать, обеспечивать своих родителей и как бы ни в чем не нуждаться, заниматься любимым делом. И чтобы у меня все было как бы нормально в этом плане. А там все остальное приложится. Рыбка записала, сделано. Когда девчонки узнают, что ты хоккеист, как быстро и вообще меняется ли их отношение к тебе? Тут даже не знаю, кому как. Были такие, которые там говорят: я хоккей не люблю, там, т.п. Я говорю: ну, каждому свое. Мне начинают говорить про футбол, к примеру, сразу же. Я им говорю: ну, хоккей с футболом не сравнить, потому что, ну, по телевизору все видно. Когда нам шайба попадает там в голову, еще куда-то, люди одевают маску, у них из-под маски капает кровь, и они выходят и дальше играют. А футболисту там чуть зацепили, он там летит, 3 кувырка делает. Потом с таким же спокойным лицом встает и идет играет. Как бы, ну, для меня это вообще проблема. А кому-то, да, хоккей нравится, они так прям аж начинают. Ну, начинают спрашивать, расспрашивать меня про хоккей, естественно. Как, что, да как. Думаю, что со мной, например, не о чем поговорить больше. Ну, возможно, это дает какой-то мне плюс в знакомствах там с кем-то. Поэтому, мне кажется, это больше нравится девушкам, нежели я бы ходил и курил сигареты, допил. Поэтому спорт всегда хорошо. Какие планы на будущее у тебя? На ближайшее будущее или определенное? Давай будем в ближайшее будущее рассматривать. Ближайшее будущее — это сейчас у нас тяжелые игры будут с Ростовом и Тамбовым, с лидерами чемпионата. Взять максимум очков, закончить первый круг в тройке. Я думаю, у нас есть такие шансы, потому что у нас сейчас все неплохо, все налаживается. Вначале было тяжело. Ну и дай бог поехать на Новый год домой, отметить Новый год с родными и близкими. И приехать отдохнувшим, с хорошим настроением. И думаю только уже в конце сезона, чтобы попасть в тройку призеров по окончанию плей-офф. Я думаю, что это было бы очень приятно как для меня, так и для всех партнеров по команде. А так дальше в будущем будем смотреть по мере решения каждой проблемы. Ну, Владимир, желаю тебе успехов в команде и вообще всей команде в целом. Выигрывайте, рвите врагов на куски. Спасибо побеждайте. большое. Спасибо, будем стараться. Спасибо, мы рады, что нам удалось пообщаться с кружкой у камина на фоне прекрасного льда. С вами был Юрий Михайлов, мы увидимся с вами, как всегда, в 22:00 на телеканале «Зима».